Всем привет! Вы на канале Текстиль Эксперт, и сегодня говорим о нетканых материалах. Нетканые материалы, что же это такое? Задавая этот вопрос, я, как правило, получал такие ответы. Это ватин, это синтепон, это войлок. Ну, все это так, конечно, но на самом деле гораздо шире и интереснее, поэтому давайте разбираться. Итак, чем же отличается нетканый материал от ткани или от трикотажа? И те, и другие получены из пряжи или из нити. Ткани получены на ткацком станке при переплетении нити основы или утка. Трикотажи вяжут на вязальных машинах. А вот нетканый материал можно получать сразу из волокна, минуя все стадии подготовки к прядению, качества вязания. Но вы спросите, а как это сразу из волокна? Давайте сравним две медицинские маски. Вот эта маска получена из хлопковой ткани, а вот эта маска получена из нетканого материала. Чтобы получить первую тканевую маску, я просто перечислю вам этапы технологии, а вы представьте все, что за ними стоит. Людей, машины, электричество, транспорт и все остальные издержки. Итак, маска из хлопка. Хлопок нужно вырастить, собрать, очистить от семян, упаковать в кипы, отправить на прядиную фабрику. Там происходит разрыхление, очистка волокна на целой очистительной линии. Чесание на чесальных машинах, выравнивание на двух переходах ленточных машин, затем ровничные, прядельные и мотальные машины. Только теперь мы попали в ткацкое производство, где происходит основание, шлихтование, привязывание основы и только потом качество. Далее суровая ткань отправляется в отделочное производство, где ее моют, готовят к орошению, красят и опять моют. Это если нет дополнительной отделки. И только теперь ткань отправляется в швейный цех, где она превратится в медицинскую маску. Я вас не напугал? А теперь посмотрите на маску из нетканого материала. На заводе формования химических волокон из них сразу получают при формовании слой необходимой толщины и затем скрепляют его. Все. Полученный материал можно пропитать чем-нибудь антибактериальным, а можно не пропитывать и сразу отправлять в швейный цех. А еще и производительность оборудования при производстве нетканых материалов в разы превышает ткацкое или трикотажное. Теперь посмотрите, маска из ткани стоит 60 центов в переводе на центы, а одноразовая из нетканого материала 2 цента, то есть в 30 раз дешевле. Вы, конечно, можете мне сказать, что маска из ткани прослужит дольше. Несомненно. Но нужно ли вам носить с собой бактерии, не лучше ли выбросить эту маску сразу после использования? Итак, нетканый материал – это текстильный материал, полученный из волокон, есть исключение, без использования ткачества или вязания и скрепленный каким-либо образом. Производство нетканых материалов гораздо более экономичный процесс по сравнению с ткачеством или трикотажным производством. Снижаются затраты на электричество, на оборудование, на запчасти, на заработную плату, производственные площади и многое другое. Кроме того, у производства нетканых материалов очень короткий технологический цикл. Не мудрено, что везде, где нетканые материалы могли подвинуть ткань или трикотаж, они уже это сделали и продолжают делать. Ну, давайте еще такой пример. Собирая ребенка в школу, вы можете выбрать рюкзак из ткани, качественный, за $30, от $30, или из нетканого материала за $5. Ну, конечно, рюкзак из ткани прослужит дольше, но за это время вы можете купить своему ребенку 6 рюкзаков из нетканого материала с разными супергероями, радуя свое чадо. Достоинство нетканых материалов, кроме экономических соображений, это возможность получения материала любой толщины, от 0,1 мм, такого как спанбонд, до полметра для утепления зданий, наверное, вы видели такие при строительстве. Они могут быть любой плотности, из любых волокон, даже очень коротких, из отходов, которые вообще не используются в прядении. Они прекрасно раскраиваются во всех направлениях, не осыпаются у кромок, как ткани, так как у нетканых материалов в принципе нет кромок. Используя современные технологии производства нетканых материалов, можно придать им любые свойства при обработке, от гидрофобности до огнестойкости. Поэтому мировой рынок 2024 года оценивается в 57 миллиардов долларов. Представьте себе эту сумму. Вот это производство ежегодно нетканых материалов. И причем это производство прирастает каждый год более чем на 6%, что намного превышает темпы прироста остальных видов текстильных материалов. Но почему же мы не используем тогда нетканые материалы для одежды, например, вы можете меня спросить.
Ну, во-первых, уже используются очень давно и с каждым годом все больше. Например, одноразовая медицинская или лабораторная одежда, или войлочная куртка, или куртка из высокопрочного тайвика. И поверьте, что это не предел. Технология нетканых материалов так быстро развивается, что вот я вангую, что в скором времени мы увидим очень много качественных современных материалов, в том числе одежды, из нетканых материалов, и причем по очень низким ценам. Но пока одежда из нетканых материалов уступает, конечно, по эстетическим, гигиеническим и прочностным показателям одежды из тканей и трикотажа. Почему? Ну ведь большинство нетканых материалов это стопроцентная синтетика, которая не слишком-то комфортна для одежды из-за своих низких гигиенических показателей. Нетканые материалы известны человеку очень давно. Например, первые упоминания о валенных изделиях были обнаружены еще при археологических раскопках Помпеи, где были найдены кусочки сваленного войлока. А найденные при раскопках на Алтае кусочки валенных изделий исследователи вообще относят к IV веку до нашей эры. Еще одно упоминание о войлочных сапогах можно обнаружить в переводе с древнерусского языка слова о полку Игореве. Такие сапоги были прародителями современных валенок. На Руси валенки стали популярны в VIII веке и до сих пор являются неотъемлемой частью гардероба многих народов и одним из элементов культурного кода России. То есть человек интуитивно, используя чешуйчатое строение шерсти, пришел к тому, что из нее можно создавать одежду. В XIX веке Англия была крупной страной-производителем текстиля, и Гарнет, инженер-текстильщик, заметил, что значительная часть текстильных отходов, волокон выбрасывалась просто на помойку. Для решения этой проблемы он разработал чесальное устройство, которое могло измельчать отходы в волокно, а затем это волокно использовали в качестве наполнителей для подушек. Позже производители из Северной Англии механически связали эти волокна вместе с помощью игл или скрепили их с помощью клея, создав подобие ватина. А в 1909 году доктор Гарри Дин из Массачусетса получил первый патент на нетканый материал. Он использовал прессование шерстяных волокон, чтобы получить прочный и долговечный материал наподобие войлока. Однако рождением нетканых материалов считаются 30-е годы 20 века, когда изобрели в Европе основные виды синтетических волокон. Первые образцы нетканого материала были созданы в Европе. Это были образцы из вискозных волокон, которые скреплены между собой химическими связующими. Интерес к нетканым материалам возник мгновенно. Выяснилось, что формирование текстильных полосен нетрадиционными способами и возможность использования в них всех видов волокон, еще и наряду со свойствами, присущими тканям, придают им совершенно новые качества. Разнообразные и порой уникальные свойства нетканых полотен позволили применять их в самых разных областях, от медицины до строительства зданий. А в 50-х и 60-х годах 20 века, когда были изобретены новые методы производства, такие как мельтблаун или спанбонд, нетканые материалы было уже не остановить. Где же применяются нетканые материалы? Их ассортимент настолько огромен, что только перечисление всех видов займет целую передачу. Поэтому пройдемся по основным сферам применения. Первое, наиболее многочисленное, это гигиена и косметология. Это различные влажные детские салфетки, косметические, бытовые, гигиенические салфетки, женские гигиенические прокладки, увлажняющие маски, памперсы, пеленки, полотенца, воротнички, впитывающие простыни, косметические диски для снятия макияжа и прочее. Представляете, какой рынок? Огромнейший. Второе – это медицина. Одноразовая одежда врачей, пациентов, бахилы, шапочки, маски, простыни, салфетки, бинты и повязки. Представьте, что весь этот рынок одноразовый, а значит должен постоянно обновляться. Почти никто уже не сморкается в носовой платок из ткани, чтобы носить неделю с собой свои сопли. Все пользуются одноразовыми платочками из бумаги или из нетканого материала. Ну и поэтому вообразите, какие прибыли у производителей нетканых материалов. Просто огромные. Третье – это промышленность. Тут вообще море примеров. Это различные утеплители, шумо-, тепло-, гидроизоляция, клеевые сетки под покраску, основы линолеумов, изоляция кабелей, полировочные, протирочные материалы и многое другое.
Четвертое – автомобилестроение, обивка салонов автомобилей, дверей, багажников. Пятое – это геотекстиль, тоже огромная отрасль применения, различные покрытия для грядок, парников, теплиц, дорожные покрытия, которые способствуют лучшему скреплению слоев при производстве и строительстве дорог, а также материалы для укрепления склонов оврагов, морских берегов, железнодорожных насыпей и прочее. Основы под искусственной кожей – еще одна огромная область применения нетканых материалов. Домашний или хоум-текстиль, то есть это всяческие ковры, клеенки, обивка мебели, одноразовые скатерти, полотенца и постельные принадлежности. Восьмое – это композиционные материалы для баннеров, кровельные материалы для палаток и павильонов – это тоже нетканый материал. Девятое – это фильтры. Фильтры, как вы знаете, применяются везде. Бензиновые, масляные, воздушные, для воды, для кофе, мешочные, для пылесосов, для чего угодно. Здесь вообще нетканые материалы полностью захватили рынок, так как волокна в нетканых материалах расположены хаотично, а значит тонкость фильтрации будет гораздо выше, чем у ткани или у трикотажа, которые все-таки имеют какую-то сетчатую структуру. Десятое – это материалы для обуви, стельки и внутренняя отделка. Швейная промышленность, все эти флизелины, дублеринные, клеевые прокладки и разные утеплители типа синтепоны, тенсулейты и прочее. Это материалы, которые используются для упаковки товаров, сумки, шоперы, рюкзаки. Такие сумочки вам могут дать бесплатно или за какие-то символические деньги в магазине или супермаркете. Использовать их можно достаточно долго, посмотрите, какой он прочный, и прослужит вам какое-то время, заменяя другую сумку. Ну и не забудьте, конечно, про пакетики для чая. Да, вы удивитесь, но это тоже нетканый материал. С давних времен для производства нетканых материалов использовали шерсть. Затем стали использовать различные виды отходов текстильного производства, и только позже добавились химические волокна. Сегодня применяются все эти виды сырья, но так как нетканые материалы выпускаются в мире в огромном количестве, то, конечно, шерсти и отходов текстильных стало недостаточно. И поэтому главную роль сейчас играют химические волокна. В первую очередь полиэфирные и полипропиленовые, реже капроновые. В качестве сырья для производства нетканых материалов также можно использовать пряжу, нити, ткани, трикотаж и пленки. Все виды целлюлозных волокон, включая тенцел, тоже хорошо подходят для производства, например, гигиенических материалов за счет высокой гигроскопичности. Хлопок тоже является отличным сырьем для медицинских, косметологических и влажных протирочных изделий. Вспомните вот эти вот ватные диски для снятия макияжа. Не стоит забывать, что из-за одноразового использования огромное количество использованных нетканых материалов попадает в бытовой мусор. И если мы говорим про синтетические волокна, то, конечно, не загрязняют окружающую среду. Поэтому актуальной тенденцией является внедрение биоразлагаемых материалов. Например, полилактидных волокон из сельскохозяйственного сырья, о которых я рассказывал в предыдущем выпуске. Кратко расскажу о том, как производят нетканые материалы. И если мы говорим о химических волокнах, то технология очень короткая и включает всего следующие технологические переходы. Это формирование холста, скрепление волокон в холсте и отделка холста при необходимости. И если же нетканые материалы производятся из натурального сырья или из отходов производства, то добавляются еще такие этапы, как разволокнение отходов, очистка и подготовка натуральных волокон. Холст – это уложенные друг на друга слои волокон. Но невозможно сразу получить толстый холст. Представьте тонкий слой волокон толщиной, например, с паутинку. Такие слои при формировании накладывают друг на друга и получают холст необходимой толщины. Чем больше таких слоев наложили друг на друга, тем получился холст более толстый и наоборот. Холст может формироваться механическим, аэродинамическим и гидравлическим способами. Механический способ получается при укладывании слоями прочеса с чесальных машин на специальные конвейеры. Много слоев накладывается друг на друга. При аэродинамическом способе, он называется air laid, волокна с чесальной машины в потоке воздуха транспортируются к сетчатому барабану и оседают на его поверхности, формируя холст из хаотично расположенных волокон. Сущность гидравлического способа, или он называется wet laid, заключается в формировании холстов из водной суспензии коротких волокон. Есть еще один способ, самый производительный. Это когда холст формируется непосредственно на линии по формованию химических волокон. При этом их даже не нужно нарезать на волокно.
Представьте, свежесформованное волокно сразу укладывается на транспортер, образуя холст. Чем медленнее движется этот транспортер, тем толще образуется холст, так как больше количество волокон успеет на него уложиться. Вот так все просто. Холст получен, но он рыхлый и непрочный, а значит нужно его каким-то образом скрепить. Способов существует множество, но я попробую кратко объяснить вам их сущность. Про некоторые из них я обязательно сделаю впоследствии отдельные передачи. Итак, первый способ, он называется вязально-прошивной. Полученный холст просто прошивается нитями наподобие швейной машинки. Холст при этом приобретает необходимую прочность. Таким способом получают известный материал ватин. Второй способ – иглопробивной. Холст пробивается большим количеством игл для скрепления. Но иглы непростые, на них есть специальные насечки или зазубрины. Поэтому, когда игла прокалывает холст, она захватывает своими насечками волокна из верхних слоев и протаскивает эти волокна в нижние слои. То есть получается, что холст прошивается своими же волокнами и приобретает прочность. Третий способ гидравлический. Он похож на предыдущий, только представим, что вместо этих игл с насечками используются тоненькие, но очень мощные струи воды, которые стекают из специальной балки. В результате эти струи волокон также захватывают волокна из верхних слоев и протаскивают их в нижние. То есть получается, что эта тонкая струя воды выполняет функцию иглы. Это очень производительный способ. Таким способом получает, например, известный вам материал спанбонд, который используется у вас на даче или в огороде. Четвертый способ – термоскрепление, или он называется термал-бондинг. В холст добавляют легкоплавкие волокна, а затем пропускают этот холст через нагретые валы или между нагретым валом и транспортером. В результате те волокна, которые легко расплавляются при небольшой температуре, они своим расплавом, в расплавленном состоянии скрепляют волокна холста, и он опять же приобретает прочность. Вместо легкоплавких волокон может использоваться разные порошки, сетки из нити или даже пленки. Например, нетканые материалы, полученные со связующим в виде пленки, применяют в швейной промышленности в качестве прокладок известных. Пятый способ – это клеевой. Холст просто погружают в клеевой состав, который склеивает волокна между собой. Вот так все просто. Пропитка осуществляется полным погружением холста или частичным погружением его в клей. Также можно распылять этот клей. Затем материал высушивают в сушильных камерах. Шестой способ – бумагоделательный. Он называется так потому, что по такой же технологии делают бумагу. В качестве сырья используются различные непрядомые волокна, то есть пряжу из них не сделаешь, длиной 2,6 мм. Из них готовят жидкую суспензию вместе с каким-нибудь связующим. Получается такая жиденькая кашка из волокон. Потом эту суспензию выливают на сетку бумагоделательной машины, по которой эта кашка разливается таким однородным слоем. Под сеткой стоит сушилка, которая забирает лишнюю влагу из этого материала, а затем материал полностью высушивается. Получается такой тонкий нетканый материал. Седьмой способ, самый производительный, это фильерный. Я вам рассказывал, как холст образуется прямо при формовании химических нитей. При формовании расплав полимера продавливается через фильеры. Фильер – это такая пластина с очень маленькими отверстиями, доли миллиметра. Через одно отверстие выходит одно волокно бесконечной длины. Затем это волокно застывает на воздухе и превращается в нить. А теперь представьте тысячи, десятки тысяч таких волокон, которые еще не успели застыть, а их уже уложили на транспортер. Что же произойдет? Правильно, они слипнутся и застынут. И холст скрепится за счет этого и превратится в нетканый материал. Такой способ называется melt blown. Это самая короткая технология получения нетканых материалов. Если же волокна укладываются на транспортер в уже застывшем состоянии, то такой холст нужно скреплять любым из перечисленных способов, например, иглопробивным или гидроструйным. Такая технология тогда называется спанбонд. Восьмой способ, известный вам, самый старинный, это валяльно-войлочный, по которому получают войлок. Его получают из шерстяных волокон или смеси шерстяных волокон с химическими. Получают также холст, а затем замачивают его, нагревают и подвергают различным механическим воздействиям, чтобы отдельные волокна крепко зацепились друг за друга своими чешуйками. Этот холст бьют, давят, мнут и всяческие воздействия механические осуществляют, чтобы он стал прочным.
Девятый способ тоже очень интересный, называется электрофлокирование. Этим способом получают известный, может быть, вам материал, который называется флок. Его используют, к примеру, для обивки мебели или для декорирования любых предметов интерьера. Сущность способа заключается в том, что в мощном электрическом поле на основу, покрытую клеем, наносятся короткие волокна длиной от 0,3 до 10 мм. В электрическом поле волокна заряжаются и располагаются вдоль силовых линий электрического поля, то есть перпендикулярно к основе. В качестве основы может быть что угодно. Ткань, пленка, игрушка, бутылка, ваш шкаф и все что угодно можно зафлокировать. В результате волокна, попадая на этот клеевой слой, просто приклеиваются перпендикулярно к основе, образуя на ней такой бархатистый слой. В продаже даже есть ручные флокаторы для домашнего творчества. Десятый способ называется тафтинговый. Таким способом получают ковровые изделия тафтинг, или вы их называете паласы. Сначала основа в виде ткани или пленки прошивается ворсовыми нитями, которые выходят на поверхность, а затем этот материал проклеивается с изнаночной стороны, чтобы эти нити крепко сидели в основе. Это самый дешевый вид ковров, намного дешевле, чем жаккардовые, например. Есть еще такой способ, как склеивание нитей. Две или более системы нити просто склеиваются в перпендикулярных направлениях без переплетения, как на ткацком станке. Представьте, что параллельные нити, и их склеили между собой. Получается такая сетка. Используется она, например, в геотекстиле или в строительстве. Есть еще такой способ, 12-й, как ламинация. На ткань или на нетканный материал наносится полимерный слой для придания, например, водоотталкивающих свойств. По этой технологии производят разные баннерные, кровельные композиционные материалы. Как видите, способов скрепления очень много, и все они относительно просты. Просты, конечно, по сравнению с обычной технологией получения ткани. Конечно, в технологии нетканых материалов тоже много нюансов. Последней операцией в технологии получения тканых материалов является отделка, которая заключается в обработке материалов различными реагентами химическими для придания специфических свойств: мягкости, влагонепроницаемости, огнестойкости. И напоследок давайте сравним производительность оборудования для выпуска нетканых материалов по сравнению с тканью и трикотажем. Производительность мы возьмем в квадратных метрах материала в час. За единицу мы примем производительность ткацкого станка в 5 квадратных метров материала в час. Трикотажное полотно уже вырабатывается с производительностью в 4 раза больше. А даже самый простой вязально-прошивной способ нетканого материала производительность уже в 38 раз больше. Иглопробивной же способ уже в 500 раз больше производительность, чем для ткацкого станка. Фильерной же производительность больше до 2000 раз, а бумагоделательной еще больше. Теперь, я думаю, у вас нет вопросов, почему изделия из нетканых материалов стоят в разы, а то и в десятки раз дешевле, чем изделия из ткани или из трикотажа. В следующих выпусках я расскажу вам более подробно о разных нетканых материалах, в том числе об утеплителях, таких как Holofiber, Thinsulate или Изософт. Не забывайте подписываться. Всем привет!